Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Константин. Это канал Пасека Семячкиных. И сегодня я вам расскажу про породы пчел. Я занимаюсь пчеловодством 10 лет, разводил среднерусскую породу, а в прошлом году решил попробовать еще другие породы. Это Карпатка, Карника и Бакфаст. И вот что у меня получилось. Сейчас я вам расскажу. В прошлом году купил дополнительно 2 пакета карпатской пчелы, 2 пакета карники и 2 плодные матки Бакфаст, не пакетами. Вот. Про среднерусскую сначала, про свою породу расскажу. Отличительная черта. Буду сравнивать их по 5-бальной шкале. Так, первое возьмем, это медопродуктивность. Ну, я уже 10 лет держу пчел среднерусских. И по мне, так по 5-бальной системе среднерусская занимает 5 баллов. Самая медопродуктивная. А, кстати, у нас Пермский край. 26 апреля сегодня, 2019 год. Температура градусов 6 плюс. Вот, сходил к пчелам. Как сходил? В гнездо не лез, холодно очень. Поставил крайные рамочки. У кого корма не хватает с медом. С осени, которые остались. И самое интересное, средним русским породе я не поставлял ни одной рамочки, а Карпатке, Бакфасту и Карнике подставлял уже по 2-й рамочке после зимовки. Вот, что у нас? Давайте сначала... про среднерусскую. Медопродуктивность у ней 5 баллов. То есть, как бы она весной, говорят, плохо, не так хорошо развивалась, как Карпатка, Карника, но она свое собирает, свой мед. То есть, Карпатка летает, Бакфаст там летает, Карника летает, среднерусская вроде сидит. Через месяц смотришь, а практически одинаково. То есть, количество собранного нектара, так сказать. Вот. Что у нас? По медопродуктивности 5 баллов по 5-бальной шкале. Что у нас еще? Ройливость. Ну, ройливость, да, наверное, из всех пород среднерусская все-таки очень много маточников закладывает. Вот, по несколько раз за сезон пытается роиться. Вот, не делить ее вообще невозможно, она все равно отроится. Вот, что еще? Печатка очень хорошая. Вот очень большой плюс у среднерусской пчелы — это печатка сот. Белая, сухая, очень красивая для товарного меда. В сотах это идеальный вариант просто. У других она желтоватая, где-то немножко сыроватая. Вот. Нет, качество меда одинаково хорошее. Вот. Эстетический вид лучше все-таки печатают это среднерусская. Ну и главный минус — это ее злобливость. По 5-бальной шкале можно поставить 2-3. Без дымаря, без защиты, без маски ходить невозможно. Что еще? Вот. Зимовка у них 5 из 5 среднерусская. 5 из 5. Мало подмора. По болезням тоже отлично вообще просто. У нас заклещенность очень низкая. Не знаю, как у кого. У нас очень мало. Скорфероз тоже не сильный. Так, ну по среднерусской пока все. Дальше по Карпатке. 2 пакета Карпатки взял. По Карпатке. Пчела добрая. По 5-бальной шкале 4. Вот. Ну, иногда немножко надо подымить, а так можно, в принципе, работать с открытым гнездом. Ну, в теплую погоду, соответственно, и спокойно работаешь. Даже можно не дымить. Ну, чуть-чуть, если не мешают сверху, там, пару раз и все.
Медопродуктивность по пятибалльной шкале, опять же, 4. Могу, ну, первый год держу. Неплохо, неплохо. Для этого, для Карпатки. Вот. По злобливости. Сказал 4 уже, да? Не говоря. По зимовке. Перезимовало 2 семьи, получается, у меня. Одна вообще хорошо, я вам покажу ее, наверное, быстренько, если сейчас погода более-менее позволит, ветра не будет. Перезимовала. Вторая немножко похуже, но все перезимовали. Две семьи, все неплохо. Что еще? У Карпатки я заметил весной очень рано она развивается, то есть рано вылетает в такую погоду, еще вроде солнышко чуть пригрело, среднерусская что сидит, Карпатка уже в полях летает. Вот. Быстрое развитие, чуть быстрее развивается весной, ну вот, а летом как-то среднерусская, мне кажется, даже догоняет все-таки. Вот, дальше давайте по Бакфасту. По Бакфасту 2 матки взял. По Бакфасту Миролюбие из 5,5. Я тоже покажу сейчас. Работа с ней вообще одно удовольствие. Вот. Можно даже стучать прямо по улине. Они даже вылетят, но кусаться не будут. Медопродуктивность пока я не понял еще до конца, насколько они. Ну, 3-4 может быть. Где-то так. Собирают себе, хватает, немножко чуть взял с них, но... Ну, не очень много. После зимовка. Одна семья погибла у меня, к сожалению. Сильная семья, не хватило меда. Но это, скорее всего, моя вина. По моей вине, потому что я Бакфаст первый год содержу. Вот. Меда не хватило, соответственно, надо было либо семью как-то слабее делать, либо... Не знаю, я всем просто одинаково на зиму оставляю меда. Вот, а им, видно, нужно Бакфасту побольше. Одна семья умерла, вторая семья вот непонятно тоже. Там горбатый расплод. Матку сейчас посмотреть не могу, холодно. Вот. Непонятно, что с ней. Как она перезимовала. Позже буду снимать видео. Так, и у нас осталась карника. Карника вообще интересная порода. Купил в прошлом году весной, лучше всех летала. Самое первое развитие у карники. Весной она больше всех уже принос у нее самый большой был. А по медосбору я бы поставил ей по пятибалльной шкале 3. Почему 3? Не знаю, может у меня карника какая-то не такая мне продали, но в итоге у меня двухкорпусные ули, двухкорпусные, по 10-рамочные. Они нанесли полные корпуса вторые, а нижние пустые. Вот. И мне пришлось не брать с них мед, не откачивать, а сложить весь мед с верхних корпусов, соответственно, в нижний перекладывать. Во-первых, очень неудобно. Другие все породы среднерусская, Бакфаст и Карпатка, они гнездо забивают прилично. То есть там можно несколько крайних рамочек там или в середине что поменять, а так гнездо можно оставлять на зиму спокойно. Все отлично. Вот, по злобливости, наверное, по пятибалльной, ну, что-то между среднерусской и Карпаткой, наверное. Достаточно в хорошую погоду не жалят. Достаточно. Ну, дымарь под рукой нужно держать все равно. Немножко. Вот. Что еще может про них сказать? Ну, вот буду дальше тестировать, смотреть. Меня вдохновило создать видео. Ребята, Тихвинский или Тихвинский, правильно не знаю, канал у них Мед. Вот тоже ребят, начинающие пчеловоды, очень интересно, советую. Подпишитесь, посмотрите. Хороший канал еще Виталий Пчеловод называется, по-моему.
Очень интересно, познавательно. И Александр Пасечник. Ну, это уже Украина, ну тоже интересно, очень много видео. Так, сейчас покажу еще, наверное, семьи. Чуть-чуть заглянем, если получится. Пока все.